Вот, я нашла морского конька сегодня. Он бедный плыл там. Вот он. Ну-ка, опусти его в воду, мам. Нет, мам, его сейчас выкинет, ты его это. Он, видишь, он колючий. Я его поэтому в руке не могла достать. Глянь, какой, да? Надо его закинуть подольше, подальше. Ну, чудо морское, глянь, да? Вынесла бедненького. Да, какие шипы у него. Вот эти вот.